Это собирательное слово. А что касается аргонавтов, нам наши оппоненты говорят, что это не с грузинами это связано, а больше это связано с абхазами. Вот, например, брат Медеи, который погнался за Ясоном, которые забрали золотое руно и с собой забрали Медею, и он погнался за ними. Значит, его звали Апсирт. А вот отсюда, значит, они утверждают, что раз там ПС комплекс, значит, царская семья, а это абхазы. Это вообще несерьезно. Но в данном случае я вам могу привести исторических личностей, которые ничего общего с этой территорией, с нашей территорией не имеют в Западной Грузии, где как раз содержится вот это ПС. Например, египетские фараоны 7-6 веков, есть 3 фараона, Псаметихи. Но они же не абхазы же, в конце концов. Михаил Пселос, византийский писатель 11 века, не абхазец же. Поэтому это ПС-комплекс, присутствие этого комплекса ничего не означает и ничего не доказывает. Но мы имеем дело с такими горе-историками, и что делать нам? Приходится считаться, приходится все это опровергать вот такими вот конкретными данными. Как я уже сказал, колх, действительно собирательное слово, это одно собирательное слово грузинских племен. А кто такие колхи? А потом, вот как они, сегодня же нет колхов. Сами греческие авторы черным по белому пишут, что народ, который раньше назывался колхами, сегодня называется лазами. Здесь уже можно поставить точку. Кто такие колхи? Что это собирательное слово именно грузинских племен? То, что лазы – это грузинские племена, и никто другой, об этом никто не спорит, даже абхазы об этом не спорят. Вот аноним, такой есть анонимный автор 5 века, мы с ним еще близко познакомимся, чуть ниже. Есть Прокопий Кесарийский, автор 6 века, это уже нашей эры, которые как раз и многие другие, я могу вам перечислить, но это 2 очень известных и широко известных автора, которые прямо пишут, кто такие колхи, что колхи – это те, которые сегодня называются лазами. И здесь действительно мы можем поставить точку, что исторические колхи – это как раз лазы, то есть западные грузины. Теперь, знаете, вот мы вот в первом тысячелетии нашей эры, особенно с 6 века нашей эры, еще раз повторяю, с 6 века до нашей эры, есть несколько авторов, в том числе хорошо известный вам Геродот, которые в Западной Грузии видят только колхов. И никаких апсилов, никаких абазгов они там не зафиксировали. Никаких апсилов и никаких абазгов не зафиксировали. О чем это говорит? Ясное дело, что это говорит о том, что на этой территории уже не по археологическим, а по письменным источникам уже
Знаете, мы уже имеем этническую историю этого региона, этническую историю. Там перечисляются народы, которые жили с 6 века до нашей эры на этой территории. Я могу, конечно, назвать вам этих авторов, но прежде чем я их назову, хочу сказать следующее. Насколько достоверны вот сведения греков, хорошо ли они знали эту территорию, что так детально описывают, кто там, вот кто здесь живет, кто дальше, вот начиная там от Дона, с Азовского моря и до Малой Азии, прямо там несколько племен перечисляют. Откуда они? Это можно им верить? Да, конечно, можно верить, и почему? С 6 века до нашей эры, все Восточное Черноморье было покрыто греческими колониями и торговыми факториями. Греки где-то создавали независимые города, полисы, где-то создавали торговые фактории. На территории Западной Грузии, в том числе на территории современной Абхазии, в Очамчирах, в Сухуми, Диаскурия, Очамчир это Пьенос называется, там торговые фактории. А почему греки не создали там независимые города, как это сделали в Малой Азии, как это сделали там дальше, в Крыму и так далее? Почему не создали? Потому что здесь существовало сильное государство, Колхидское царство. И Колхидское царство, конечно, не позволило грекам создать на своей территории независимые города, но с удовольствием предоставило возможность создать торговые фактории. Это вот на современном языке как свободные торговые зоны. Все мечтают иметь у себя свободные торговые зоны. Вот они существовали на территории Западной Грузии, в том числе Абхазии. И вот западные грузины имели с греками очень тесные взаимоотношения. Не зафиксирован ни один факт столкновения между ними. Они очень дружно жили и делали одно дело. Этот факт говорит о том, что грекам хорошо была известна эта территория. Они здесь жили, они здесь творили, они здесь создавали какие-то ценности, привозили сюда чего-то. Так что здесь мы имеем дело с авторами, которые хорошо знакомы с этой территорией. То есть вот эти данные греческих авторов, они вполне достоверны. Вот мы знаем такого автора, как Гекатей Милецкий, Скилак Карьянский, это 6 век, Геланик Митиленский, 5 век. Вот я вам уже называл Геродота, тоже это 5 век до нашей эры. И вот они как раз вот по всему восточному берегу Черного моря, они описывают, какие там жили народы. Они называют, четко и ясно называют колхов. Никаких абазгов, никаких апсилов они не называют. Ну вот за пределами современной Абхазии, на территории современной России, вот они называют, вот посмотрите, какие племена. Савроматы. Кто такие савроматы? Черт его знает. Гениохи, кораксы, керкеты, хариматы, макроцефалы и так далее. До сегодняшнего дня идет спор, кто они такие. И все, кому не лень, они приписывают к себе, что это предки черкесов, это предки адыгов, это предки абхазов. И мы тоже говорим, что это предки грузин. И почему бы нет? А теперь давайте посмотрим, что означает савромат. Савромат, это, греки говорят, что это называют, перечисляют племена.
А вот Саврамат с древнегреческого языка означает ящероголовый. Ящероголовый. А что за это племя? Ящероголовые племена. Ну, непонятно, да? А вот геньохи. Геньохи это возницы. Возницы. Они то на севере называются, то на юге, на территории современной Турции. В разных местах, потому что это возницы, всадники, так переводится. Беланхлены – это одетые в черном, чернорисцы. Тоже же не отдельный какой-то народ, как видите. Дальше. Керкеты – это кормчие, так переводится. Хариматы с прекрасными глазами, с красивыми глазами. Вот на русском языке, наверное, вы в России живете, в Москве, вот харя, до сих пор употребляется это слово в значении глаз. Да? Харя. Слышите, наверное, да? До сих пор это употребляется. Вот хариматы, это на древнегреческом, с древнегреческого переводится как с красивыми глазами. Одним словом, это никакие не этносы. Никакие не этносы, а представители какого-то определенного этноса, возможно, даже одного какого-то этноса, которые там разными делами занимаются. По внешнему виду там, определяют там, по роду деятельности, вот как геньохи, например. Ну, во всяком случае, мы на них не претендуем, но кто претендует, они не имеют под собой твердую основу. А вот мнение Геродота очень важное. Вот если все греческие авторы начинали с Дона и с Азовского моря и вот так вниз шли, Геродот начинает с Красного моря. Вот современное Красное море, вот, которое вы знаете. Вот оттуда начинает, и он говорит, с Красного моря до Черного моря, до Понта живут 4 народа. 4 народа. Кто они такие? Эрсы, Медианы, Саспиры и Колхи. И Колхи. Вот персы, понятно. Медиане это тоже персы, в принципе, это иранские племена. Саспиры это тоже сперы, это грузинские племена. И здесь до сих пор идет спор, кто они такие, но большинство, между прочим, в том числе и русские ученые, склоняются в том, что это вот восточно-грузинские племена. И колхи. Больше никого нет, больше никого вот этих вот, как его там, возниц там, с красивыми глазками и так далее. Чернорисцев там никого он не называет. Вот от Красного моря до Черного, вот он 4 народа перечисляет. И вот на самом севере, вот, от Красного моря, это колхи. Это тоже очень важный источник. Геродот, как вы знаете, отец истории, да? Это вот первый настоящий историк и считается отцом истории. Вот в 3 веке нашей эры, до нашей эры, в 3 веке до нашей эры, Колхида довольно сильное государство. Колхидой правит, уже даже правителя мы знаем, звать его Куджи. Куджи объединяется с Фарнавазом, это из Восточной Грузии, который там потерял престол. Вот ему помогает вернуть престол, и Грузия становится объединенным государством. В 3 веке до нашей эры. Дальше, к сожалению, это объединенное государство, оно долго не существовало, оно распадается, и Колхида, которая по грузинским источникам называется Эгриси, опять отдельно существует. Отдельно существует. Найдена монета колхидская, на котором обозначен колхидский царь Савлак, называется.
И эти монеты найдены в Сухуми, что говорит о том, что в Сухуми Диоскурия тогдашняя входила в состав этой колхиды. А когда было в III веке вот объединенное государство было, входило в состав объединенного государства. На рубеже II и I веков существует такое мощное государство, которое называлось Понтийским царством. И его знаменитый правитель Митридат VI, вы, наверное, слышали, а он как раз овладевает Колхидой. Вот с середины I века до нашей эры Митридат терпит поражение от римлян. И 66-65 год до нашей эры Митридат перезимовал в Диоскурии, в Сухуми. Он там составил грандиозный план своих будущих там боев, но он этот план не смог осуществить, он не смог победить римлян. Но вскоре вся Колхида, в том числе Диоскурия, переходит под владение римлян. Но под владение римлян, но в качестве отдельной политической единицы, у которого были свои правители. Один из правителей Колхиды, Аристарх, даже чеканил монеты и чеканил в Диоскурии. И отсюда делают историки вполне обоснованный вывод о том, что Диоскурия была столицей Колхиды. Существует вполне такое основание под собой имеет. Значит, Колхида продолжает существовать и в начале, до середины I века нашей эры, как отдельная политическая единица продолжает существовать в составе вот этого Понтийского царства, которое со своей стороны под контролем Римской империи находится. Но в середине I века упраздняется Понтийское царство, и Колхида находится уже в составе Каппадокии, которая, это провинция, большая провинция Римской империи. Вот находится в составе Каппадокии с середины I века нашей эры. Но опять-таки Колхида существует как отдельная политическая единица. Так, мы вот какие по источникам произошли этнические изменения в этот период? По источникам никаких этнических изменений на этой территории не происходит. Они и не могли произойти, потому что эту территорию контролировали римляне, могущественная империя, и никто сюда не мог вторгнуться. И там колхи как жили, так и продолжали жить. Мы, конечно, имеем и письменные данные. Это прежде всего Страбон. Страбон — это как раз на рубеже летоисчислений. Он в конце I века до нашей эры и в начале нашей эры живет. Как раз при нем существует Колхида. Диоскурия и Питиунд, это Пицунда современная. Это колхские города, пишет он. Над Диоскурией господствует сванское племя, пишет. Господствует сванское племя, которое могло выставить до 2000 воинов. Это такое воинственное племя. Вот, грузины живут.
на этой территории. Так что, опять же, ну, Страбон, наверное, после Геродота, Страбон самый великий историк и географ. И как раз он нам дает вот такие данные, на которые, конечно, мы опираемся. И никаких там апсилов, никаких абазгов он не называет. Но мы сейчас увидим, что вот эти апсилы и абазги тоже ничего страшного, когда называют там другие авторы. Но здесь вот до 1 века, вот до Страбона никто их не называет. А вот дальше что происходит? В 1 веке нашей эры, ну, был такой автор Плиниус Картулат, автор 1 века, который описывает Западную Грузию, и он впервые упоминает апсилов. Это первое упоминание апсилов. Это 1 век уже нашей эры. 1 век нашей эры. Дальше. Вот я вам сказал, что Колхида входит в состав Каппадокии. Правителем Каппадокии в начале 2 века был Флавий Ариан. Вот этот Флавий Ариан совершил путешествие по берегу Черного моря. От Каппадокии и вот так по Колхиде и дальше. Совершил путешествие. И вот это 134 год нашей эры. 134 год нашей эры. И вот что он пишет. Вот обратите внимание. От Трапезунда он начинает. От Трапезунда, это на территории Турции. От Трапезунда к северо-западу, в сторону Колхиды. Вот кто там живет, он описывает. Колхи, первым называют колхов. Дрилы. Но мы по другим источникам знаем, вот, что дрилы – это те же колхи. Дальше сани, это вот чаны, вот мегрело-чаны, вы, наверное, слышали, да? Это те же грузинские племена. Затем макроны, по другим источникам знаем, что это те же чаны. Дальше гениохи, вот, которые там на севере вот, проживали. Вот сейчас они уже там на юге живут. Это возницы, это неопределенное какое-то племя, а возницы. Дальше. Зидриты, называет он племя. И там же указывает, что они подвластны Фарсману. Фарсман – это царь империи, Фарсман II. Вот это, ну, исходя отсюда, все историки считают, что это грузинские племена, иберийские племена. Дальше. Затем называют лазов. Он называет колхов и лазов называет. Хотя это одно и то же. Так, дальше называет апсилов. Дальше называет абазгов. Между прочим, лазов, это первое упоминание лазов. Раньше только колхов называли, а вот первое упоминание лазов, это как раз у Флавия Ариана, 2 век, 134 год. Вот, дальше, значит, как я уже сказал, после лазов апсилы, потом идут абазги. Ну, какую сейчас это они точно территорию занимают, это невозможно определить. Но дальше он называет санигов и говорит, что на территории санигов находится город Диаскурия. То есть до Сухуми живут вот эти абазги и апсилы. По Ариану,
который является правителем вот этой территории, и он делает обход своего владения, не владения, а области, которым он руководит, и он должен потом написать рапорт царю, императору. Императору должен рапорт представить. Вот. Поэтому его данные, знаете, это очень такие точные данные. Вот идем дальше. Он называет населенный пункт, ну, Питиунт называет это Пицунда. Дальше Триглит, это специалисты считают, что это современный Гагра. Дальше он называет реку Абаск, это современный Псову или Мзымта. Дальше называет реку Ахеунт, которая современная река Шахе. Там вот как раз до реки Шахе живут саниги, дальше живут зиги. И вот он там же называет город Старая Лазика. Город Старая Лазика. Вот, ну, Старая Лазика это что означает? Это город. Значит, ну, ясно, что это город Лазики, где живут лазы. Здесь двух мнений ну, просто не может быть. А теперь вот давайте представим, что он начал перечислять племена от Трапезунда, начиная от Трапезунда, там Колхи, Лазы, и т.д., Саниги, Абазги, Апсилы, и заканчивает городом Старая Лазика. Ну, отсюда элементарный вывод делается, что там, конечно, живут лазы, естественно, лазы. А Старая Лазика находилась там, севернее современного Туапсе. Севернее современного Туапсе. Вот в V веке, автор V века, его называют уже Никопсией. Он говорит, что здесь находится город Лазика, который переименован в Никопсию. Никопсия – это историческая граница исторической Грузии. От Дербента до Никопсии. Вот, говорит нам для того, вот это несколько раз зафиксировано, что пределы Грузии от Никопсии до Дербента. А Дербент это вот где Каспийское море, да, современный Дагестан и так далее. Вот. А вот вернемся к Старой Лазике. Значит, вот здесь заканчивается эта территория. Вот сейчас кто же они такие? Вот мы говорили, что ну колхи это ясно, что те же лазы, там дриллы, там саны, саниги и так далее и тому подобное. Если мы допустим, что апсилы и абазги, которые живут до Сухуми, если они не грузинские племена, если поставим такой вопрос, если они не грузинские племена, тогда возникает вопрос, как они там оказались. Вот там где-то вот, где современные Туапсе, в северные даже Туапсе, там грузины живут. Ниже грузины живут. В Диаскурии грузины живут. А на этой маленькой территории откуда там оказались? Каким же образом могли там оказаться иные этносы? Каким же образом там могли оказаться? На этот вопрос никто так убедительно не ответил, но мы тоже вот не будем отвечать. Мы тоже не будем отвечать, и давайте просто мы их хорошенько запомним. Что вот на этой территории живут апсилы и абазги. Одни утверждают, что это грузины, другие утверждают, что это предки абхазов. А теперь давайте пойдем дальше. Есть другие
другие авторы. Вот мы сейчас назовем вот этих авторов. Клавдий Птолемей. Есть такой автор. Это 2 век. 2 век, но после Ариана. Между ними где-то 40-50 лет разница. Чуть позже. Он прекрасно знает вот это описание Ариана. Птолемей очень хорошо это знает. Но он пишет, что в районе сегодняшнего Сочи, Адлера, Гагры живут сваноколхи. Сваноколхи живут. Он пишет. Ариан писал, что саниги. А здесь ясно, вот оказывается, саниги это сваноколхи. Или сваны, или колхи, это, для нас это принципиального значения не имеет. Грузины важные. Важно, что они, главное, что они грузины. Сваноколхи он называет. А вот начиная дальше Гагры, от реки Бзы и до Каппадокии, вот это Колхида. Колхида. Он говорит, что в этой Колхиде живут манралы. Манралы. Никто этих манралов не называет. Кто такие манралы? Все, абсолютно все историки сходятся, что это мегрелы, маргали, мегрула, да? Манралы живут на этой территории. И никаких апсилов и абазгов, хотя он прекрасно знал описание Ариана, который называет апсилов и абазгов, но он их всех называет одним именем называет, что означает, что согласно этому автору здесь один народ живет, одно племя, один этнос живет, которое может быть там, разные административные там единицы имеют, разные единицы, разные области там со своими правителями, но народ один. Вот это пишет Птолемей. А вот аноним 5 века, я вам уже один раз упоминал вот этого анонима 5 века, который говорил о том, что вот колхи – это те же лазы. И вот он как раз говорит о том, что я даже могу это процитировать. От Диоскуриады или Севастополиса, уже с 1 века, Диоскурия, Сухуми, еще из Севастополиса называется, до реки Апсар, это Чорохи. Апсар, река Чорохи, Апсаром был назван, как говорят, вот в честь Апсирта, которого там убили древние греки, воины Ясона. Это вот из аргонавтики. Вот, как раз до этого прежде жил народ, вот видите, от Сухуми до Чорохи жил прежде народ, называвшийся колхами, переименованный в лазов. А что теперь делать? А вот этот аноним слово повторяет Ариана. Там вот все эти племена, в том числе Апсилы и Абазги, а потом говорит, что вот от Диаскурии до Чорохи, вот где эти Апсилы и Абазги, там другие называются. Вот там раньше жили колхи, а теперь они называются лазами. Здесь мы уже имеем тоже прямое указание о том, что вот эти вот разные как будто бы племена на самом деле относятся к одному этносу. Еще одна оригинальная информация вот анонима. Как раз он пишет о том, что старая Лазика это сегодня называется Никопсией. Это он об этом.
И дальше вот этот аноним, там говорит, что вот там, где старая Лазика, там раньше жили, значит, Кениохи, Коракси, Меланхены, Колхи, Лазы, а ныне живут Зых. Вот это тоже вот прямое документальное подтверждение о том, что за пределами современной Абхазии, что вот в Картлис Хорева, что сказано, да, Эдгросу дали территорию там до Малой Хазарии, до Кубани. Вот вам прямое подтверждение уже греческими авторами. Дальше идем. О Птолемее мы уже говорили с вами, но мы можем назвать и других авторов, кстати говоря, которые то же самое пишут. Пока их назовем, вот был такой Агафий Схоластик, автор, древнегреческий, 6 века автор. Он называет на современной территории Абхазии еще один народ, который называется бессемьяне. Это, по всеобщему признанию, это сваны. Он называет их вот, где Кодорское ущелье, Кодорском ущелье, где всегда жили сваны до недавнего времени. Вот это исторические мессемьяне, упоминание у автора 6 века. Так, идем дальше. Я уже вам говорил, что есть немало авторов, которые вот на всей этой территории по восточному берегу Черного моря, в пределах Западной Грузии, называют одних колхов и иберов. Один из таких авторов – это Ипполит Римский, автор 3 века, который колхов и сванов называет на этой территории.